Добрый день! Сегодня у нас такой объект. Здесь мы устанавливаем кондиционер. Это каркасник у нас. Блок установили. Оставили 2 сантиметра здесь запаса, потому что эта стенка у нас будет зашиваться. Это у нас MDV 12, топчик. Наружный блок установили. Сейчас идет процесс вакуумации. Так как это у нас каркасник, мы установили на виброопоры, чтобы при работе вибрации не было.